Процесс продажи банка организован таким способом, что происходят некоторые разные этапы, в ходе которых происходит отсев потенциальных покупателей. Ну, скажем, я могу сказать, что в самом начале, то есть были почти 100 потенциальных претендентов, с которыми работали на предмет покупки банка Цитадель. То есть постепенно их количество сужается, и сейчас у нас фактически следующий этап, фактически последний, когда происходит последнее сужение ряда инвесторов. То есть и сегодня было принято решение поддержать предложение Министерства экономики о том, какие несколько конкретных претендентов идут на следующий этап. Следующий этап – это, грубо говоря, где этим претендентам показываются последние данные, то есть самые конфиденциальные данные о банке Цитадель, то есть конкретные данные о кредитном портфеле. Опираясь на эти данные, претенденты в течение 2-3 недель подготовят свое последнее предложение по цене, и тогда уже правительству нужно будет оценить эту последнюю информацию и принять решение о том одном претенденте, который, соответственно, которому будет предложено купить Цитадель банк. Ваше возражение против национального объединения позиций? Ну, здесь несколько экскурс в то, как работает законодательство Европейского Союза. Есть одно простое правило. Государство не может напрямую конкурировать с другими частными предприятиями. Это допускается только в особых случаях. Один такой особый случай, который был использован для своего времени Parex банка, если под опасностью стабильность финансовой системы. Но правила таковы, что государство может перенять банк, но когда опасность миновала, государство должно уйти. То есть это было сделано в 2008 году. У нас на дворе 2014 год. Кризис давно миновал. У нас уже были как минимум одно продление от Европейской комиссии насчет продажи банка. То есть мы однозначно по соглашению должны этот банк продать. Если мы его не продадим до конца этого года, то это все возьмет в свои руки Европейская комиссия и продаст банк сама. То есть, грубо говоря, придет судебный исполнитель и за копейки этот банк кому-то как-то по каким-то частям продаст, если мы сами не можем ответственно организовать этот процесс. То есть, возможно, у национального объединения есть какие-то, скажем так, недостаточно накопленный опыт с подобными случаями, несмотря на то, что за последние годы, когда национальное объединение было в правительстве, подобные случаи были и с Air-Baltic, и с Hypothec банка, то есть везде фактически одни и те же случаи, применяются одни и те же правила. То есть раз. Два, насчет процесса как такового. У нас есть, работает уже многие месяцы при Министерстве экономики высшая группа надзора, которой регулярно отчитывается финансовый консультант Société Générale, где есть представители как от бюро премьера, от Министерства финансов и от Министерства юстиции, которым уже долгие годы руководит руководит национальное объединение. Было 8 заседаний комиссии. Представитель Министерства юстиции присутствовал на каждом заседании комиссии. Мы ни один раз не слушали ни одной претензии по поводу того, как организован процесс продажи или что-то неясно или непрозрачно насчет этого процесса. Вы говорите, Еврокомиссия продаст за копейки. Какая наша главная цель? Продать подороже или все-таки репутация? Наша главная цель, сказал, у нас две главные связанные цели. То есть основная цель – это обеспечить, чтобы в Латвии был на данный момент очень весьма успешно работающий банк, чтобы он продолжал успешно работать дальше на благо латвийской экономики. И чтобы за это латвийские налогоплательщики получили как можно более большие доходы от продажи этого банка. Это две связанные цели. Исходя из этого, мы также оцениваем такие вещи, как репутацию покупателей, в основном исходя из того, насколько предыдущий опыт истории работы потенциальных покупателей соответствует тому, что они обещают, то есть их способности обеспечить успешно работающий банк и в будущем. То, что национальное объединение, я так понимаю, претензии предъявляет, что банк в итоге в такой секретности будет продан за копейки, за бутерброды и прочее. Я еще раз напомню насчет секретности. Уже в течение многих месяцев работает группа надзора, в которой есть представитель Министерства юстиции, в котором, я напомню, вроде как уже долгие годы заведует национальное объединение. То есть должна быть какая-то коммуникация между руководством министерства и теми чиновниками, которые присутствуют в нашей рабочей группе. Это раз. Два, министр национального объединения также сегодня и вчера все документы, где ясно также сказано, кто потенциальные покупатели, были представлены. То есть одним министром по этой информации способны принять решение, другие министры не способны.
И еще, может быть, озвучите, если вот то, что вы говорили с утра сегодня, что если как бы информация будет дальше утекать, то это может плохо закончиться. Да. И инвесторам. То есть, здесь подумайте о том, как вообще происходят в финансовом мире такого рода сделки, которых, я думаю, за последние несколько сотен лет произошло, я думаю, многие сотни тысяч, если не больше. То есть мы даже не слышим о том, что кто-то ищет покупателя, когда кто-то хочет продать. Мы узнаем только в один момент, когда сделка состоялась. И у этого есть очень хорошие причины. Потому что те, которые собираются что покупать, они не хотят, чтобы другие их конкуренты узнали ни об их намерениях, ни о том, в чем они заинтересованы, ни о том, что они хотят заплатить. Это не наше требование, то есть это не требование ни мое, ни министра экономики, ни правительства Латвии. Это требование тех, претендентов, которые собираются купить банк. Они требуют полной конфиденциальности о том, что они вообще есть, кто они такие, что они предлагают и что они вообще в этом заинтересованы. Если мы не можем обеспечить такую элементарную конфиденциальность, то мы просто себя рекомендуем как не очень серьезный международный партнер вообще в такого рода сделках. То есть мы рискуем тем, что те наиболее серьезные претенденты просто уйдут из процесса, поняв, что мы просто не можем гарантировать даже элементарную конфиденциальность их участия. Скажите, а были среди претендентов представители или сами бывшие владельцы банка в каком-то виде? Это, по крайней мере, одно, что я могу точно сказать, что нет. Абсолютная установка, что мы не можем и не продадим Цитадель банка бывшим акционерам.